Черный ящик тоже в сеть надо включить? Да. А где у него шнур? Хорошо. Шварупа, а этот ящик в сеть включен? Bhaja Shri Krishna Chaitanya Dayala Prabhu Nityananda Bhaja Shri Krishna
राधा नाचे कृष्ण नाचे नाचे गोपी मन में सखी बन के पावन वृंदावन राधा नाचे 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 गोपी मन में सखी बन के पावन वृंदावन राधा नाचे नाचे
कोटि वैष्णव वृंद की जय, समवेत गौर भक्त वृंद की जय। जय नित्य लाभ विष्णु भक्ति वेदांत शिल वामन गोस्वामी महाराज की जय। नित्य लीला वरिष्ठ विष्णु भक्ति वेदांत शिल नारायण गोस्वामी महाराज की जय। भक्त प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय। नित्य विष्णु विष्णुपाद भक्ति सिद्धांत शिल प्रभुपाद की भक्ति स्वामी महाराज की जय। शिल गौरगंध गोस्वामी महाराज की जय। शिल रूपानुग गुरुवर्ग की जय। हरिनाम संकीर्तन शिल गौरगंध गोस्वामी महाराज गौर प्रेमानंद। Друзья, сядьте чуть-чуть поближе, потому что люди приходят и мне будут садиться. Если все чуть подвинуться, то освободится много места. Да, и меня тоже туда. Да не, вот. А вы туда сидите. Вот я, мне здесь не плохо. Садитесь. Да, Пожалуйста, все подвиньтесь поближе. गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपीश कपिकान्त राधाकान्त नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। ॐ वृंदावै तुलसी देवै प्रिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्यै नमो नमः। भक्ताविहीना अपराधलक्ष्यै क्षिप्ताश्च कामादितरङ्गमध्यै कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं। हे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं। भजामि राधाम् अरविन्दनेत्रं स्मरामि राधां मधुरस्मितस्सं वदामि राधां करुणावरात्र ततो मम नास्ति गतिर्न कापि। श्यामसुन्दर शिखण्ड शेखर स्मिरहास मुरली मनोहर राधिका रसिकमं कृपानिधे सप्रिया चरण किंकरिं कुरु। संविदादशनेत्रिनंग विभो प्रार्थये ब्रजमेन्द्र नंदन अस्तु मोहन तवाति वल्लभा जन्म जन्मनि मदेश्वरी प्रियं। प्राणनाथ विषभानुनंदिनी श्रीमुखाब्जरस लोलसटपद राधिका पदतले कृतस्थितिं तं भजामि ऋषिकेन्द्रशेखर। वंशी विभूषित करान्नवनीरदाभात् पीताम्बरादरुण बिम्बफलादृष्टात् पूर्णेन्दु सुन्दर मुखात् अरविन्द नेत्रात्
कृष्णात् परमतत्त्वं किमपि अहं न जाने न वैयाचैरज्यं न च कनकमाणिक्यं न विवां न जाचं रम्यं सकलजनकाम्यं वरवधूं मे सदा काली काली प्रमोदपति न गीतचरितो जगन्नाथ स्वामी नयनपथगामी भवतु मे जगन्नाथ स्वामी नयनपथगामी भवतु मे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. First of all, I offer my humble, respectful obeisances unto lotus feet of my Gurupad Bodhamo, Nitya Lila Prishtam Vishnupad, Ashtutra Satasya Sri Bhavanta Bhakti Vedanta Silavan Goswami Maharaj, and Nitya Lila Prishtam Vishnupad, Ashtutra Satasya Bhakti Vedanta Silavan Goswami Maharaj. Simultaneously, I offer my humble, respectful Dhanavad Pranam, lotus feet of Nitya Lila Prishtam Vishnupad, Ashtutra Satsivamad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Gauranga Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnava and Vaishnavis. Прежде всего я предлагаю свои смиренные и почтительные поклоны. А что Тарашата Шишимад Бхактивиданти, вам не Госвами Махараджа, а также жители правительства, что Вадаш Тарашата Шишимад Бхактивиданти Нарайан Госвами Махараджа. Такие же почтительные поклоны я предлагаю Нитидил правительства, что Вадаш Тарашата Шишимад Бхактивиданти Свами Махараджу, Гаур Говинда Махараджа, а также всем старшим преданным и Вайшнавам собравшихся здесь. So, yesterday, Итак, вчера I talked about the pastimes of Lord Chaitanya Mahaprabhu's childhood. я говорил о играх читания Махапрабху в детстве. Who is Chaitanya Mahaprabhu? He is Krishna. Кто такой читание Махапрабху? Это сам Кришна. And our Goswami also explained Chaitanya Mahaprabhu is called the combined form of Radha and Krishna. И наши Госвами, они также говорят о том, что читание Махапрабху – это совместная форма Радхи и Кришны. So, yesterday I told the very beautiful story of Dvaitik Vipra who was traveling in the pilgrimage places all over the India. Итак, я вчера рассказал прекрасную историю о Двайтике Випра, который совершал паломничество по святым местам в Индии. And Mahaprabhu Nimai, he told the Brahman, I am Krishna. И Махапрабху, Нимай, он сказал Браману: «Я Кришна, I am same Narayan я тоже Нараяна, and your Ishtadev Salagram Sila Narayan. I have 4 arms. и твой Иштадев Шалаграма Шила Нараяна, у меня 4 руки. I am same Ram in Kali Yuga, in Dapar Yuga. Я тот же Трета Рама, Юга. который приходит в Трета-югу. And I am same Krishna in Dapar Yuga. И я тот же Кришна, который приходит в Двапара-югу. And now I am Gauranga Sarup Nimai. А сейчас я в форме Гауранги, Нимая. So, hey Brahman, Он сказал: «Эй, Браман, during my affair in this Navadip Dham, until staying in this Navadip Dham, don't tell to anyone, I am Bhagavan, I am Krishna. И он сказал: «О, Браман, я сейчас нахожусь в Навадвипадхаме, но ты не должен никому говорить о том, что я сам Бхагаван, тот же самый Кришна». So now coming in this way,
Nimai slowly he grew up, И таким образом Нимай, он постепенно вырос. and he used to go to the school and learning in some subjects И он начал ходить в школу и изучать разные предметы. in the school of Gangadas Pandit. В школе Гангадаса Пандита. But Nimai is very restless as like Krishna. Но Нимай, он был очень шебутной, как Кришна. Because Krishna, his nature, he is very restless Потому что у Кришны очень шебутная природа. and disturbed to the others. И он постоянно беспокоит других. So in the same way, Nimai, he disturbed to others also in his school, in the И Brahmanas. таким others. же образом этот Нимай, он беспокоил всех в школе, браманов. He used to go to school, after school finished, then he used to come on the bank of the Ganges. Он ходил в школу, и когда уроки заканчивались, он приходил на берег Ганги, And he was swimming in the water of the Ganges. и он купался в водах Ганги. Yeah, there is no also swimming pool here. Ну там также не было бассейна. Yeah, here you are jumping in the swimming pool. Да, здесь вот мы видим, как некоторые прыгают в бассейн. But in Mayapur, Но в very close Манипуре to the house of Jagannath Mishra, очень there very близко к nice дому Джаганатха river, Мишры, the Ganges там river течет is очень flowing. прекрасный Ганга. So Chaitanya Mahaprabhu Nimai, И так Чайтанья Махапрабху after his school, после своей школы, midday, he used to come после своей школы в to полдень take bath in the он Ganges. приходил принимать омовение в Ганге. And sometimes Brahmanas, Иногда браманы they are taking bath они in the river. принимали омовение в реке. And baby Nimai, И he taking маленький, some water in his mouth маленький Нимай, он набирал воду в свой рот and throwing in the face of the Brahmanas. и выплевывал ее струйкой в лицо брамана. Sometimes Brahmanas, when they took bath and coming out from the water of the Ganges, then Nimai taking some mud and throwing to them. А иногда, когда какой-нибудь из браманов закончил принимать омовение, выходил на берег, Нимай брал глину с песком и бросал в него. So Brahmanas, they become very angry with Nimai. И браманы, они очень злились на Нимая. So they again also coming back and taking bath in the water of the Ganges. И они опять погружались в воду, чтобы принять омовение. But Krishna's Yogamaya, that Brahmana, they did not recognize who is Nimai. Но энергия Кришны, Йога-майя, она устраивала так, что они не могли понять, кто такой Нимай. Brahma, Shiva, Narad, all the high class exalted devotee of Lord. Брахма, Шива, Нарада, все очень возвышенные, преданные Господа. They want to drink the food bathing water of Nimai. Все они хотят пить воду с лотосных стоп Нимая. Because Nimai is Krishna. So Потому Brahma, что Nimai Shiva, это сам Narad, all they are Кришна. hankering. How to take bath? They have to take the food bathing water of Krishna. Близкие спутники, они хотят принять воду с лотосных стоп Кришны. But Krishna's Yogamaya, that Brahmanas, they could not recognize Chaitanya Mahaprabhu Nimai, he is Krishna. Но Йога-майя, энергия Кришны, она устраивала так, что эти браманы не могли понять, что Нимай это Кришна. So for this regard, that Brahmanas, they complained И по этой причине эти against to браманы, him, to они his father Jagannath Mishra. они становились против и жаловались на него, его отцу Джаганатха Мишры. And that Brahmanas, they told, your son disturbed to us when you are taking bath in the Ganges. Эти браманы, они жаловались его отцу Джаганатхе Мишре и говорили: слушай, твой сын мешает нам как принимать омовение в He Ганге. is throwing the mud in our body, Он clothes бросает нас contaminated, грязью с песком, когда наши тела чистые. and taking water in his mouth and Набирает воду в свой рот и плюется в нас ей. then Jagannath Mishra become very angry with Nimai. Очень разгневался на Нимая. And chastised him. Why you disturbed И the начал ругать Brahmanas? его: почему ты беспокоишь брамана? Then Nimai, he told, no, I did not Нимай go. сказал: нет, In я the вообще не Ganges. ходил туда, в эту браму. I did not disturb to them. Я никого не беспокоил. As like Krishna, in Daparju, Как, he stole например, butter. Кришна в Двапар-йогу он воровал масло. And Brajavasis, they complained to Mother Jashoda. Они жаловались матушке Ешоде. Your Krishna,
твой Кришна, he used to come in our house and disturb он приходит в наш дом и to беспокоит our нас. babies. Он беспокоит наших детей. Krishna Lila same way. When the Кришна Лила, они проходят подобным образом. others babies, they're sleeping, then Krishna, he used to go and also disturb to them. Когда их дети спят, Кришна приходит и начинает их беспокоить. And pinch the babies, then babies start to cry. Он начинает щипать детишек, и они начинают плакать. In the same way, but Brajavasi, they complained to Mother Jashoda. Mother Jashoda, she did not believe. И таким же образом, как Раджаваси, они жалуются маме Ишоде, а мама Ишода, она не верит. In the same way, when Brahmanas, they also complained to Jagannath Mishra, your sons disturbed to us. So Mother, Jagannath Mishra, he did not believe. How possible my Когда son браманы, disturbed? они жалуются Джаганнатхе Мишре на то, что его сын беспокоит их, он не верит им. Как так возможно, чтобы мой Нимай их беспокоил? So every day, the Итак, Brahmanas, каждый день they also complain браманы to Jagannath жаловались Mishra Джаганатхе against Мишре, Nimai. они жаловались на Нимая. Then Jagannath Mishra took one stick and chastised to Nimai. Why you disturb the Brahmanas? They are taking bath in the Ganges. И тогда Джаганатха Мишра все-таки взял палочку и начал ругать Нимая. Почему ты беспокоишь браманов, когда они принимают омовение в Ганге? Nimai told, Father, I did not go Но to Нимай the Ganges. ответил: отец, я вообще не ходил на Гангу. I did not take bath in the Ganges. Я не принимал омовение в Ганге. He's showing, then his clothes, everything is completely what? И он Dry. показывает ему то, что его одежда, она абсолютно сухая. If you take bath in the Ganges, then your clothes will be wet. Если вы примете омовение в Ганге, тогда ваша одежда, она станет сырая. But Nimai's clothes completely dry. Но одежда Нимая, она была абсолютно сухой. And baby sometimes when going to school, taking the pencil, also with the pencil also sketching. И дети, они, когда ходят в школу, иногда берут ручку и рисуют у себя на лице. In the same way, Nimai also doing this, as like human И being. таким же образом Нимай это делает, подобно человеку. Lokavattu lila kaivalam. He performs human being lila. То есть это называется то, что он устраивает лилы, подобно человеку, человеческому. Even Nimai disturb the young girls, small young girls. Нимай, он также беспокоит маленьких, Some молоденьких young girls, девушек. they used to go on the bank of Ganges, worship demigod and demigoddess. Некоторые девушки, они ходят на Гангу, чтобы поклоняться полубогам и полубогиням. Especially they worship Shiva. В особенности Shiva они Linga. поклоняются Шива Линге. Because if you worship Shiva, then Lord Shiva will very quickly give blessing. Потому что, вы знаете, если поклоняться Господу Шиве, он очень быстро даст благословение. So in India, young girls, Итак, they в also Индии worship молодые девушки, Shiva, они Lord также Shiva. поклоняются Господу Шиве. And they offering bell leaves И они предлагают Fruits. листья, ветели, фрукты. and sweets and white Sladости. batasha. Nimai, he used to go in that the place where the young girls worship Shiva Linga. И Нимай, он ходил в те места, где девушки поклонялись Шиве. And Nimai, he seated and on the place of Lord Shiva. И Нимай садился на место Господа Шивы. And he told the young girls, И он oh, говорил девушкам: why you are worship Shiva? почему вы поклоняетесь Шиве? Brahma, Shiva, they are my servant. Брахма и Шива, они мои слуги. You worship to me. Поклоняйтесь мне. Why you are serving the Shivji? Почему вы поклоняетесь Why Шиве? are you worship demigod and demigoddess? Почему вы поклоняетесь полубогам и полубогиням? You give everything, all your ingredients. Да You давайте give to me. все, You что вы worship to принесли, me. давайте мне, поклоняйтесь мне. I am the Lord of the Shiva. Я же Господь Шивы. Brahma Shiva, Amara Kinkar. Brahma Shiva, they are my servant. Брахма и Шива — это мои слуги. Ama puja, ami dibabor. You worship to me, I will give benediction to you. Если вы будете поклоняться мне, я дам вам благословение. But some young girls, they very shy. The young girls, they are Но very эти shy. молодые девушки, они очень стесняются. Some they think, Смущаются. oh, Nimai is completely naughty boy. И они говорят: этот Нимай, он абсолютно... Some they also thinking maybe he is Lord Некоторые of все-таки думают, Brahma Shiva. может быть, действительно он Господь Брахмы и Шивы. Or some young girls, they think, oh, how possible? You are the son of Jagannath Как Mishra. так возможно? Ты же сын Джаганатха Мишры. So
that young girls, they don't want to worship to Nimai. И эти молодые девушки они не хотели поклоняться Нимае. And that young girls, they took all their ingredients of worship to Lord Shiva and they also ran away. И тогда они брали все свои подношения для Господа Шивы и убегали оттуда. And Nimai also chasing behind them. А Нимай бежал и догонял их. And tell them, hey, come and worship to me. I am supreme. I am the Lord of Brahma Shiva. Он кричал: эй, вы поклоняйтесь мне, я же Господь Брахма и Шива, куда вы? That time, but they don't believe. How possible Но они не you верили. are Как возможно, чтобы ты the Lord of Brahma Shiva? был Господом Брахмы и Шивы? Then sometimes also Nimai, he by force snatched their ingredients, the worship to Shiva. И тогда иногда Нимай просто силой отбирал у них подношения для Шивы. And some they also hide. They don't want to worship to Nimai. А иногда они даже прятались, потому что они хотели поклоняться Нимаю. And that time Nimai, he gave curse to them. И в то время Нимай он проклинал их: If you not worship to me, если вы не поклоняетесь мне, then you will be married with very old man. если вы не будете поклоняться мне, тогда вы выйдете замуж за каких-нибудь стариков. Or if you worship to me, А если будете мне then поклоняться, you will marry with very nice, beautiful тогда young man. вы выйдете замуж за прекрасного, молодого, красивого человека. Then, and that time, the young girls, some they afraid. И тогда некоторые из этих девушек, они начинали Some бояться. they worshipped to him, or some they don't want worship to И Nimai. некоторые начинали поклоняться Нимаю, но некоторые так продолжали отказываться. But no one realized the Krishna Chaitanya Mahaprabhu, he is Krishna and he is speaking the truth. He is the Lord of Brahma Shiva. Но в конце концов, те, кто начинали поклоняться ему, они осознавали то, что Нимай — это сама Радха и Кришна, и он действительно является Господом Брахмы. Sometimes Nimai, he also gives cards to the young girls. А иногда Нимай, он также проклинал молодых девушек. If you not worship to me, then Если you вы не have будете поклоняться many мне, and what is it called? Co-wives. Many, what is it? Co-wives. Many also what? And what is it? Co-wives. Many wives. Meaning you will be one husband and so many. Иногда он проклинал девушек: если вы не будете поклоняться мне, тогда вы будете одной из многих жен одного мужчины. Then you realize and you call to each other. И тогда вы осознаете, насколько это тяжело ссориться друг с другом. Because one wife very difficult to maintain. Потому что So how possible to одну maintain жену очень many сложно wives? поддерживать. Но как это возможно поддерживать? Only нескольких Krishna жен? is the supreme personality of Godhead. Только Кришна, Верховная Личность Yeah. Бога. And he controlled the 16,108 queens in Dwarka. Это он может повелевать и управлять 16 108 женами в Двараке. But not possible. In this material world, not possible. Но в этом материальном мире это невозможно. So in this way, Nimai, he gave cards the young girls, those who don't want to worship to him. Нимай он проклинал этих молодых девушек, которые не хотели поклоняться ему. That time they also again returned back and they worship to Nimai, giving flowers, fruits. И в то время они все-таки возвращались обратно и начинали So, поклоняться in Нимаю, this way, предлагали Nimai, ему фрукты и he цветы. performed sweet lila in Navadvip И Dham. таким образом Нимай он устраивал прекрасные сладостные лилы в Навадвипадхаме. Then he slowly more grew up И когда он подрос and now he is young. и стал And юношей, he learned all Ved, Puran, Upanishad, он everything. выучил все Веды, Пураны, Упанишады, As все like ведические писания. Krishna, he learned 64 knowledge Vidya in the college of Sandipani Muni. Как Кришна, когда он находился в колледже Sandipani Muni. Сандипани Муни, он выучил 64 искусства. In this same way, Nimai now he is very learned and scholar's person. Таким же образом Нимай стал очень ученым и умным, очень ученой и умной личностью. And he conquered to all the Panditas in Navadvip И Dham. он начал бросать вызовы всем пандитам в Навадвипадхаме. And he now very famous in Navadvip Dham. That is called, now he is called Nimai Pandit. И в Навадвипадхаме он также стал очень-очень знаменит. Его начали звать Нимай Пандит. He has vast of knowledge in Sanskrit. У него были очень полные знания санскрита. Even sometimes some brahmanas in Navadvip Dham, they afraid
to come in front of Nimai. Иногда некоторые браманы, они боялись выступать против Нимая. Because Nimai very quickly, he defeat to them. Потому что Нимай очень быстро побеждал их. He knows many logic. Он знал, очень хорошо, в совершенстве знал логику. So in this logic, Nimai, he defeat the И с Brahmanas. помощью этой логики Нимай побеждал браманов. So in Navadvip Dham, all Brahmanas and scholars person, they completely surrender to Sachidananda Gauri Nimai. Итак, в Навадвипадхаме все ученые и браманы, они полностью принимали прибежище у Шачнанданы Гаура Хари Нимая. Then Nimai, he married and with, what is his name? Lakshmi Priya. И затем Нимай он женился на Лакшми Прие. But after couple years, Но через Lakshmi несколько лет Priya, Лакшми he left Прия, his body. она оставила тело, because потому что Nimai, he went to went to East Bengal to preach. Нимай отправился в восточную Бенгалия. Бенгалию проповедовать. Ист это восток. And that time, Ист-восток. Lakshmi Priya, she could not Ист это В tolerate то время Лакшми Прия, она не смогла терпеть, separation она from не смогла Nimai. терпеть разлуку с Нимаем. So Lakshmi Priya, she left body. Итак, Лакшми Прия оставила тело. Then Nimai, Тогда Нимай, again he also opened one school, college, он открыл школу, told, колледж, Sanskrit college санскритский in колледж Navadvip Dham. в Навадвипадхаме. But Suchimata told, Но Шачимата, его мать, Nimai, сказала, you have to «Нимай, again marry. ты должен жениться снова. So Nimai, he married with Vishnu Priya Devi. И затем Нимай женился на Вишну Приядеве. Then, but Mahaprabhu Nimai always absorbed with his study and how to defeat the Panditas. Но Махапрабху Нимай, он был всегда погружен в свое обучение и думал о том, как бы мне победить пандитов. Then Nimai is thinking, oh, I have to go to Gaya to my father's Shraddha ceremony, you know. И тогда Нимай, он подумал, я должен отправиться в Гаю на церемонию Шрадхи моего отца. You know Shraddha ceremony? Вы знаете, что такое церемония Шрадхи? What is that? If your any Что это такое? relative left body, Если кто-то из you have to ваших perform родственников fire, sacrifice, оставит тело, то and вы offering должны some будете food. устроить погребальную, That is called погребальную церемонию и предложить некоторые фрукты и так далее. Это называется Шрадха. So Nimai, he decided he have to go to Gaya. И так Нимай не решил, что он должен отправиться в Гаю. So Nimai, he went in Gaya. И так Нимай, он прибыл в Гаю. But Gaya, there is very nice, beautiful footprints of Lord Vishnu. Но в Гае там есть очень прекрасные отпечатки стоп Вишну. So Mahaprabhu, when came in Gaya Итак, and когда he saw Махапрабху, Vishnu's он прибыл в and Гаю и footprint, увидел отпечатки лотосных стоп Вишну, then Mahaprabhu, when he saw Lord Vishnu's footprints, and Mahaprabhu's heart melted and tears flowing down. и когда Махапрабху увидел отпечатки стоп Вишну, его сердце начало плакать, и слезы полились из его глаз. Because this Lord's footprints means there are many signs are there. Потому что на лотосных стопах Господа 9 знаков. Sankha, Chakra, Gada, Padma, Sankha means conch, Шакра, то есть булава, what is called, dicks. чакра, диск. So when Mahaprabhu Nimai he saw the footprints of Lord Vishnu, then Mahaprabhu completely got absorbed with Vishnu Махапрабху, он полностью погрузился в Вишну. and shedding tears И слезы текли из его глаз. and as like gopis Подобно гопи. and remember to Krishna and shedding tears. Same mode of Когда Mahaprabhu is они coming. памятуют о Кришне, и слезы текут у них из глаз, в такое настроение он погрузился. And that time one great sadhu, И Iswar Puripad, he И came. в то время один великий садху, Ишвара Пурипад, пришел. And when Iswar Puripad he came, Когда then Ишвара Chaitanya Пурипад Mahaprabhu пришел, он увидел читание completely Махапрабху. surrendered lotus feet of Iswar Puripad. И читание Махапрабху тогда полностью... Ишвара Пури, читание Махапрабху. Chaitanya Mahaprabhu completely Читание surrendered Махапрабху, lotus когда feet of увидел Iswar его, Puripad. он сразу же полностью принял прибежище лотоса стоп Ишвара Пурипада. And Mahaprabhu told, И now my Махапрабху сказал, Gaya journey is successful. теперь моя фаерджа, Gaya journey, the journey of Gaya.
А теперь мое путешествие в Гаю, она полностью завенчалась успехом. প্রভু কয়ে গয়া যাত্রা সফল আমার যতক্ষণ দেখিলাম চরণ তোমার Mahaprabhu told, Махапрабху сказал, now my Gaya journey is successful теперь мое путешествие в Гаю, оно увенчалось успехом, because now I am looking потому что your сейчас lotus feet. я могу видеть твои прекрасные лотосные стопы. Because wandering in the cycle of repeated birth and death, Потому что, вращаясь в круговороте рождения и смертей, one who attains the high class exalted Vaishnava, then his life will be successful. тот, кто встречает возвышенного Вайшнава, значит, его жизнь увенчалась успехом. And that is called sadhu darshan, taking darshan of Это sadhu. называется садху даршан, то есть получение даршана садху. So Mahaprabhu told, Итак, Махапрабху сказал, Gurudev, now I am giving everything unto your lotus feet. Гурудев, сейчас я преподношу все твоим лотосным стопам. Yediho samarpinu tumaro charane. Now I completely surrender myself unto your lotus feet. Теперь я полностью предаю всего себя твоим лотосным стопам. And you give me instruction. Пожалуйста, дай мне наставление. What is my duty? What will do now? Каков же мой долг, мои обязанности, что мне сейчас делать? And Diksha means this. Дикша означает это. Two kinds of Diksha. One is called Существует два вида дикши. formality Diksha, or one is called Paramarthik Diksha, spiritual initiation. Первое называется, First is called formality Diksha, that is первое называется Anushthanik Diksha. формальная дикша, то есть принятие посвящения, а другая называется парамартика дикша. Paramarthik means spiritual initiation. Парамартика означает духовная инициация. Then, first you approach in front of bona fide guru and offering some flowers, fruits, Сначала нужно прийти к истинному гуру и предложить ему цветы, фрукты, and offering some donation. предложить какое-то подношение. This is called formality. Это называется формальная дикша. Or Paramarthiki, А парамартика дикша, spiritual initiation, духовная инициация, listen Hari Katha. это означает слушать Харикатху. And without Hari Katha, Потому что без Харикатхи your heart will be never purified. ваше сердце никогда не очистится. And Sinnatang Sakatha Krishna Punna Sravana Kirtanam Javadrani Vidhunuti Suhidi Satam Nashta Prayesu Abhadresu Nittang Bhagavata Sevaya. Listen Hari Katha Слушание Харикатхи from the lotus lips of bona fide Guru из and лотосных Sadhu. уст истинного гуру. And then your heart will be neat and clean. И тогда ваше сердце очистится. And actually, that is called perfect initiation, Diksha. На самом деле это называется совершенная инициация дикши. So, Sinnatang Sakata Krishna Katha, listen Krishna Katha. Итак, слушание Кришна Катхи. And how to completely surrender lotus feet of bona fide Guru. И and каким Sadhu. образом можно полностью предаться стопам истинного гуру. And so, in this way, Lord Chaitanya Mahaprabhu told И таким образом Господь to Ishwara Махапрабху Puripad, сказал Ишвара Пурипада: Gurudev, now I am giving everything unto lotus feet. теперь я предлагаю все твоим лотосным стопам. My body, my Мое тело, mind and мой speech. ум и мою речь. Все я предлагаю тебе. And, but not only what is so mouth. Но не только слова. You have to give everything to lotus feet of Guru Padma. Вам нужно отдать все лотосным стопам Гурудева, Гурупада Пада. This is the process. How will surrender lotus feet of Guru. Как можно предаться лотосным стопам Гуру? So in the same way, Lord Chaitanya Mahaprabhu И told, так, I am таким giving образом everything. Господь Чайтанья Махапрабху сказал: я приношу все твоим лотосным стопам. Atma nivedon tua pade kori hoinu parama sukhi dukha dure gelo chinta na royelo chodike ananda dekhi chodike ananda dekhi chodike ananda dekhi hoinu parama sukhi. That means when
disciple completely surrender Это значит, когда ученик полностью lotus feet of Gurudev, дает возле стопам Гурудева, then he looks every direction to happiness, bliss come. тогда он видит, что во всех направлениях разливается счастье и блаженство. And this is the process, how to Таков surrender. процесс, как предаться. Mahaprabhu Вот taught this way. Махапрабху учил таким образом. Он сказал, Ye deho samarpinu tomare charane. Gurudev, what can I give to you? Гурудев, что я могу дать вам? Once, one person, Однажды very один intelligent, человек, очень разумный, he listened Harikatha from bona fide Guru. он слушал Харикатху от истинного гуру. Then Gurudev told, Тогда Гурудев сказал, listen, слушай, the essence of human life суть is человеческой жизни do bhajan and sadhana. – это совершать садхану и баджан. And if you do bhajan sadhana, you have to receive some diksha mantra from bona fide И Guru. если ты хочешь совершать садхану и баджан, ты должен получить дикша мантру от истинного гуру. Then he thought, Тогда он подумал, so where I will get the bona fide Guru? где я могу найти этого истинного гуру? And he told, И он сказал, intelligent person told, okay, I am разумный thinking человек you are сказал, my Guru. Хорошо, я думаю, ты мой гуру. Then that Guru told, okay, tomorrow will come, Этот гуру ответил, хорошо, I завтра will give приходи, я diksha дам mantra to you. тебе дикша мантру. Then the intelligent person told, И тогда разумный Gurudev, человек, он сказал, Гурудев, so according my initiation time, what things I will give to you? когда наступит время моей инициации, что я должен тебе принести? People are thinking, at the time of initiation, I gave very nice expensive cloth to Люди Gurudev. думают, то, что во время инициации они могут дать какую-то хорошую, красивую, дорогую ткань или одежду Гурудеву. Maybe give very expensive, or is it clock? Может быть, очень дорогие часы. Maybe give very nice juice to Gurudev. Может быть, очень вкусный сок Гурудеву принести. Then Gurudev very will be happy. И тогда Гурудев станет счастлив. Different people thinking, what things I will give offer to Gurudev. Разные люди, они думают о разных вещах. Что же я могу поднести Гурудеву? So intelligent person, he direct asked Gurudev, Gurudev, И разумный человек, он напрямую спрашивает Гурудева, so today, Гурудев, tomorrow you will give me завтра initiation. ты дашь мне инициацию? What things I will give to you? Что я могу принести тебе? That time Gurudev told, И в это время Гурудев ответил, you give me very worse ты things, принеси мне самую which is худшую вещь, very worse, самую ужасную вещь, which is called useless thing. которая абсолютно бесполезна. Вот это мне принеси. And that I'm thinking, okay. И тогда он подумал, So хорошо. he returned back his home, Он вернулся к себе домой, and whole night he was и thinking. всю ночь он думал. Gurudev told me, Гурудев сказал мне, you have to give me very я worse должен bad things, which is принести useless мне thing give to me. самую ужасную, плохую, бесполезную вещь. Then thinking, what is the very worst things I will give И to он Guru? думал, что же это такое самое худшее, я могу Generally дать ему? people, they give Gurudev what thing? Very expensive thing. Обычные люди, они что думают, что надо Гурудеву что-то очень дорогое принести. But that Guru asks, you give me very No. worse and bad things. Этот гуру, он сказал мне, принеси самую ужасную, бесполезную, плохую вещь. So whole night he can't to sleep. Всю What, ночь bad, он не what мог very, заснуть very даже. worse? Что же такое Things I самое want to do. ужасное я могу принести ему? So in the morning, И then he утром, waked up. когда он проснулся, So he's going to the bathroom, он пошел в ванну. passing the stool. Ну, сделать свое грязное дело. And that time he's thinking, И в то время он думал, this stool is very worse. Bad о, smell вот come. эти вот испражнения, они ужасные, они плохо пахнут. So maybe I will offer stool to Gurudev. Может быть, эти испражнения могу предложить Гурудеву. That time stool start to speak. И в это время испражения начали Hey, говорить. intelligent person, why are you saying to Слушай, me, I am very разумный worse? человек, почему ты говоришь мне, что я самый You look худший? yourself. Ты посмотри на себя. I am higher than you. I am not worse than you. Я не хуже, чем ты. Your body is very worse. Твое тело это действительно ужасно, ну ужаснее, чем я. Could you remember? Ты помнишь, нет? Yesterday you ate very nice, beautiful laddu, kachori, Вчера ты съел очень прекрасную, вкусную ладу, качори. very sweet things. Очень сладкие вещи вообще-то. Just couple hours, И всего лишь через пару that часов laddu, kachori вот эта лада, associate качори, with your они stomach, body. пообщались с твоим желудком, с твоим телом.
and now transformed into stool. И теперь превратились в эти испражнения. And yesterday I was laddu kachori. Вчера я был Ладу и Качори. And I associate with you. И я пообщался с тобой. So now you are saying I am very bad. А теперь ты говоришь, что я очень плохой. Your body is very bad. Это твое тело очень плохое. Huh? You try to understand, your body is very bad. I am not worse. Попытайся понять, что твое тело это самое худшее. Я не худшая вещь в этой жизни. And that time intelligent person is like, this is true. И в то время этот разумный человек, он подумал, да, это правда. Oh, I can't understand Gurudev's words. Ну, я не смог понять слова Гурудева. So what is the very worst and bad things? Так что, чем же является вот это самое плохое и ужасное? Самая Gurudev, плохая he ужасная wants вещь. to offer to him И значит, Гурудев сказал, что он хочет, чтобы я предложил себе. what? Что? Что я ему предложил? What? This body. Это тело. Eh? This body very worse. Это тело, оно ужасное. Eh? So intelligent person thinking actually Gurudev, he wants to completely offer my body, my mind and speech. И таким образом разумный человек, он подумал, значит, я должен полностью предложить всего себя, So what свое things will тело, you give to свой ум Guru и and свою Krishna? речь. Итак, что мы можем дать Гуру и Кришне? What things will give? Что мы можем дать? His body, mind and speech. Это тело, этот ум и речь. Eh? So say this way, our Shastra saying. И наши шастры говорят, They what things offer to Guru and Krishna? что же мы можем предложить Гуру и Кришне? Manasa deha geha jo kichu moro ore binu dua pade nanda kisura. Bhakti sang this song also. Бхактивинод Тхакур, он написал. What things offer to Guru? Что Your предложить body, Гуру? mind and speech. Свое тело, свой ум и речь. This is the process. Такой процесс. How to completely, absolutely surrender to Guru Pada. И таким же образом абсолютно полностью предаться Гурупаду Падме. You cannot take back again. И мы не сможем забрать это обратно. As I will taking some ingredients and throw in the fire, Как, swaha. например, сегодня вы брали некоторые ингредиенты и кидали их в огонь, говоря «Сваха». Again you cannot take back that ingredients from the Вы не fire. можете эти ингредиенты забрать, это зерно из огня. So in the same way, Diksha Harinam means is what? Таким же образом, Giving Дикша everything to Харинам Guru. означает то, Again you что cannot take back. вы отдаете это Гурудеву и никогда не сможете забрать обратно. This is the process. Таков процесс. This is called perfect Diksha, means how to Это surrender. называется совершенная дикша, то есть как полностью предаться Гурупаду Падме. So saying manasa deha geha jo kichu muro dua pade nanda kisora. This is the process. Таков процесс. So try to understand this way. How will we to surrender lotus feet of bona fide Guru? Попытайтесь понять, как мы можем предаться лотосным стопам истинного Гуру. This is our process. Таков процесс. So in the same way Lord Chaitanya Mahaprabhu told to Ishwar Puripada, Таким же образом Господь Чайтанья Махапрабху сказал Ишвару Пурипаду: Edeha samarpinu tumara charani. Hey Gurudev, «О Гурудев, I have nothing to give to у you. меня нет ничего, что я мог бы дать тебе. What things will you give to Guru? This is Что мы можем дать Гуру?» Это правда. When realization will come, they may understand this. Когда осознание придет, то You кто-то what это things will поймет. you offer to Guru? Что же мы можем предложить Гуру? And always saying, who is our Guru? И также, кто наш Гуру? Baladev Prabhu Nityananda. Баладев Прабху, Нитянанда Прабху. He is called Akhanda Guru Tattva. Его называют Аканда Гуру Татва. Always remember this thing. Всегда Nityananda помните это. Prabhu, Нитянанда Baladev Прабху, Prabhu. Баладев Прабху. And his original Guru, Krishna. И их изначальный Гуру Кришна. So Shastra saying Krishna Vande. И так шастры говорят, Кришнаван. Who is Jagat Guru? Universal Кто Guru. Джагат Гуру? Кто Гуру Вселенной? Krishna. Кришна. Then Krishna. Then come Baladev Prabhu. He is mentioned Baladev Prabhu. Сначала Кришна, и из него исходит Баладев Прабху, его экспансия. Then Baladev Prabhu's manifestation. That is called, in this world we are called Guru Pada. Затем все исходит из Баладева Прабху, это называется Гурупада Падма.
So always remember our origin Guru, Baladev Prabhu. Итак, всегда помните нашего изначального гуру Баладева Прабху. Understand this? Поймите это. So all our aim and object, Итак, how to serve наш origin Guru, главный, Nityananda наша Guru. главная цель, наш главный объект, как служить And изначальному how гуру we Нитьянанде Прабху. hold the lotus feet of Nityananda Prabhu. И как мы можем Hold. удержать лотосные стопы Нитьянанды Прабху. Nitai Padakamalo Koti Chandra Susitalo Je Chayai Jagat Judai Heno Nitai Bine Bhai Radha Krishna Paite Nai Dira Kori Dharo Nitai Rupai Natam Das Thakur. Very carefully hold the lotus feet of Nityananda Prabhu. С осторожностью удерживайте стопы Нитьянанды Прабху, Баладева Прабху. And very carefully hold his lotus feet. Очень крепко. Nitayir Koruna Have Braja Radha Krishna Pavi. When you receive the mercy of Nityananda Prabhu, И когда вы получите милость Нитьянанды Прабху, then you will get Krishna. тогда вы получите Кришну во Враджа. So always remember these things. Всегда помните эти вещи. So now coming Mahaprabhu told И теперь, to Ishwar Paripad, итак, Махапрабху сказал Ишвару Парипада, Gurudev, now Gurudev. giving my this body mind in your lotus. теперь я подношу вот это тело, ум и речь твоим лотосным стопам. And Mahaprabhu was shedding tears and И crying. Махапрабху, он слезы ручьем потекли из его глаз, он плакал и плакал. Then all his egos И все его Eh? ложное эго disappeared. исчезло. Now Mahaprabhu Итак, completely surrendered to lotus feet of Ishwar Paripad. итак, Махапрабху полностью предался лотосным стопам Ишвара Парипада. Disciple means is Дисайпл One означает, ученик что completely означает? Тот, кто surrender. полностью предается Гуру Паду Паду. So Mahaprabhu, and then Ishwar Paripad, he gave mantra to him. Итак, Ишвара Парипад, он дал мантру ему, Махапрабху. Gopal mantra. Он дал Гопала мантру, Кришна мантру. Krishna mantra, Gopal mantra is powerful. Кришна мантра, Гопала мантра, она совершенно очень могущественна. Then Nimai is completely absorbed with Krishna now. И тогда Нимай, он абсолютно полностью погрузился в And returned Кришну back from Gaya. и вернулся обратно из Гая. Now he is not restless. И теперь он был не шебутной. And very calm and quiet. Он стал очень тихим и спокойным. And he absorbed always Krishna now. И он всегда был погружен в повторение святых имен Always Кришны. chanting Krishna, Krishna, Он Krishna. всегда повторял Кришна, Кришна, Кришна. Then his many followers coming, Mahaprabhu's many followers coming. И очень многие последователи Махапрабху пришли. Then they told Они сказали, to Nimai, Gurudev, Nimai, give us Gurudev, class, Sanskrit пожалуйста, class. дай нам урок по санскриту. Mahaprabhu told, И Nimai Махапрабху told, сказал, Нимай ответил, no need to read any Sanskrit не нужно учить и читать санскрит, because потому что only one name you learn, Krishna. то, что только одно имя вы учите, имя Кришна. So every day, all you chant Krishna. И все вы повторяете имя Кришны. No need to read other things. Не нужно читать какие-то другие вещи. All the students coming in his school, И все студенты, которые приходили в школу к and нему, Mahaprabhu always saying, chant Krishna. Махапрабху всегда говорил, повторяйте имена Кришны. Hello Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Krishna. Hello Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Hello Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Hey. So in this way, Nimai, now in school, or he gave instruction, all his students, Всей chant своей Krishna. школе, всем своим студентам он говорил, повторяйте имена Кришны. And Mahaprabhu shedding tears, chanting holy names. И Махапрабху он плакал, повторяя эти имена. Now Mahaprabhu, he is called Bhavuk Nimai, completely absorbed in Krishna now. And shedding tears, remembered past tense. Теперь Махапрабху начали звать Бхавукумай. Bhavuk Nimai, completely Бхавук, absorbed. то есть тот, кто полностью погружен в повторение святых имен Кришны. And crying, shedding tears. И плакал, он плакал и плакал. कहाँ मोर प्राणनाथ मुरली बदन कहाँ जाऊं कहाँ पाऊं ब्रजेंद्र नंदन कहारी कहिब दुख के जाने मोर दुख
Brajendra Nandan Bina Fatimur Book. Mahaprabhu told, where is my beloved Krishna? Где мой возлюбленный Кришна? Where I will go? Куда я пойду? How I will meet with him? Как я могу встретиться с ним? No one realized my heart. Никто не может понять мое сердце. How to express my heart? Как я могу выразить свое сердце? So Mahaprabhu crying and Махапрабху chanting плакал, holy name. плакал и повторял сатву. Sometimes Mahaprabhu embraced his students Иногда Махапрабху обнимал своих студентов and crying. и плакал. Sometimes Mahaprabhu used to go take bath in the Ganges. Иногда Махапрабху ходил принимать омовение в Where the Ганге. Brahmanas, they are taking bath. И когда браманы там принимали And омовение Mahaprabhu тоже, very humble. Махапрабху был очень смиренным. And paying obeisances to them. И Pranam. он предлагал им поклон. Before he disturbed the Brahmanas. Прежде он беспокоил этих браманов. And now he is paying his А obeisances. сейчас он Pranam to предлагает Brahmanas. поклоны им. And washing their clothes. И он начал стирать их одежды. Now Mahaprabhu is very gentle, calm and quiet. И Махапрабху он стал очень-очень мягким, тихим и скромным. And he asking to them, give blessing to me. И он просил их, пожалуйста, дайте Where will благословение. go? Where will get my Ishtadev Krishna? Куда мне пойти? Где я могу встретить своего Иштадеву Кришну? Kaha jaun? Where will go? Where will get Krishna? Куда мне пойти? Где мне получить Кришну? Sometimes Mahaprabhu is not taking prasad. Иногда Махапрабху он не Whole принимал night просад. he chanting holy Всю name. ночь он повторял святые имена. Especially Lord Chaitanya Mahaprabhu Nimai. He used to come in the house of Srivas Thakur. В особенности, когда Господь Чайтанья Махапрабху Нимай, он приходил в дом Шриваса. In the house of Srivas Thakur, И в доме Шриваса Advaita Acharya, Адвайта Ачарья, Gadadhar Pandit, Гададхар Пандит, Haridas Thakur, Харидас Такур. and they also chanting holy names И with они him. также повторяли святые имена с ним, снимая. And close the door Они and закрывали whole night дверь, и всю they are ночь chanting holy они names. повторяли святые имена. Hari Haraye Namo Krishna Yadavaye Namo Hari Haraye Namo Krishna Yadavaye Namo Hari Jadavaye Madhavaye Kesavaye Namo Jadavaye Madhavaye Kesavaye Namo O Gopala Govindaram Sri Madhusudan Gopala Govindaram Sri Madhusudan Gopinath Madana Mohan Giridhari Gopinath Madana Mohan Hari Haraye Nama Krishna Jadavaye Nama Hari Haraye Nama Krishna Jadavaye Nama Hari Jadavaye Madhavaye Kesavaye Nama Jadavaye Madhavaye Kesavaye Nama Oh Gopala Govindaram Madhusudan, Gopala Govindaram, Sri Madhusudan, Giridhari Gopinath Madana Mohan, Giridhari Gopinath Madana Mohan. So in this way, Nimai Pandit the whole night И he таким sang образом, this song in the Нимай house of Пандит всю ночь пел эту песню Srivastha. в доме Шриваса Такура. One day, Однажды one Brahmana, один браман, he came он пришел and he knocked the door. и постучался в дверь. But that night, Lord Chaitanya Mahaprabhu Nimai completely absorbed with Nam Sankirtan. Но в ту ночь Господь Нитьянанда, то есть он полностью погружен, читание Махапрабху, Нимай, он полностью был погружен в воспевание святых имен. And with Nam Sankirtan, because door closed, window closed, inside, and only his devotees. И они находились внутри дома, ставни, и дверь была закрыта, и там находился он и его преданные и близкие. So one Brahman, he came and knocked the door. И Nimai, Брахман Nimai, пришел, Nimai. он постучался в дверь, Нимай, Нимай, Нимай. But no one listened his voice. Но никто не слышал его голоса. Then Brahman became very И angry. тогда Браман очень разгневался. Then Brahman gave curse to Nimai, И Браман начал проклинать Нимая. taking sacred thread and giving curse to Nimai. Он взял свой священный шнур и бросил проклятие на Нимая. Oh, you did not open the door. О, ты не открываешь мне дверь. So you have to take sannyas. И тогда ты будешь вынужден принять саньясу. In this way, that Brahman, he gave curse to Nimai. И таким образом этот Браман, он проклял Нимая. But Mahaprabhu, he is Bhagavan, he knows everything. Но Махапрабху, он Бхагаван, он знает все. How he will take sannyas. Он знает, как он примет саньясу. So in this way,
Chaitanya Mahaprabhu Nimai every И night таким образом Чайтанья he performed Махапрабху Nam Нимай Sankirtan каждую ночь он in the house устраивал of Srivas Харинама Thakur. Санкиртану в доме Шриваса And Тхакура. some Muslims, Некоторые they мусульмане, complained они жаловались на against него, Srivas Thakur, они жаловались на Шриваса the Тхакура, Muslim king, Kaji. мусульманскому царю. Yes, Srivas, he is doing Nam Sankirtan whole night, То, so что he cannot Шриваса sleep. он устраивает ночью Харинама Санкиртану всю ночь, мы не можем уснуть. And even some Brahmanas, those who are very envious, they also, Также некоторые браманы, которые были Criticized очень Шриваса завистливы, Тхакура. они всегда критиковали Шриваса and Тхакура. especially Chapal Gopal, В особенности Чапал Гопал. and he also criticized Srivas Thakur. Он также критиковал Шриваса Тхакура. And so now coming in this way, И таким образом Chapal Gopal, he declared, oh Srivas, he knows some mystic power. Чапал Гопал, он знал не... Chapal Gopal, he declared, yes, Srivas, he knows Чапал some Гопал, он говорил то, mystic что power. Шривас, он обладает какой-то мистической силой. With his mystic power, И с помощью he этой manifested мистической many силы young girls. он проявляет очень-очень, создает очень много молодых девушек. With the young girls, he dances, singing and drinking alcohol. И эти молодые девушки, они танцуют и поют, и выпивают там And алкоголь. worship many demigods and И demigoddesses. они поклоняются многим полубогам и полубогиням. And in this way, Chapal Gopal, he criticized Таким образом, Чапал Гопал Шриваса Тхакура. критиковал Шриваса Тхакура. when Mahaprabhu heard this, Когда Махапрабху это услышал, then Mahaprabhu became very angry. тогда он очень разгневался. Mahaprabhu told, Махапрабху сказал: oh, Srivas is my pure devotee. Шривас это мой чистый You преданный. criticize to him, Не критикуй его. then your whole body will become leprosy. Раз уж ты его критикуешь, тогда все твое тело покроется Отказы. проказом. Then Chapal Gopal, his body completely hurt, stank and bad smell. И так это тело Чапала Гопала полностью покрылось, начало гнить и очень плохо пахнуть. And he was sitting on the bank of the Ganges. И он сидел на берегу Ганги, Right? Because so much bad smell coming, потому nobody что used to come. так много вонища Even his whole family kicked out from his И house. все его родственники, они выгоняли его из дома просто. Our Mahaprabhu every day used to go take bath, the Ganges, in that way. И Махапрабху, он каждый день проходил принимать омовение на Ганге в той же Then стране. Chapal Gopal, very humble, asked Lord Chaitanya, oh, И тогда Чапал Гопал, он очень please give смиренно blessing to попросил me. I committed Чайтанью offense to Махапрабху: lotus feet of пожалуйста, Srivasa. дай мне благословение, прости меня, я оскорбил Шриваса Тхакура. That time Mahaprabhu also become very angry. И также Махапрабху, он очень разгневался на него. No, I will not give blessing to you. Нет, нет, я не дам тебе благословение. Because you criticize my pure devotee Потому Srivasa. что ты критиковал моего чистого преданного Шриваса Тхакура. Then one who criticizes my devotee, Тот, кто критикует моих преданных, thousand life I put тысячи in the жизней, hellish planet. они будут быть, And они будут находиться на адских планетах. Give leprosy also. И также, Прокаженные. и они будут прокаженными. But Chapal Gopal, very humble, Но Чапал Ask Гопал Mahaprabhu. очень смиренно Prabhu, попросил please give Махапрабху: blessing. «О, Прабху, пожалуйста, дай мне благословение». then Mahaprabhu told, okay, Тогда Махапрабху сказал: хорошо, then I will give blessing to later. я дам тебе благословение, но позже. Then, so that means when Mahaprabhu took sannyas on the way of the, Это значит, когда Махапрабху Вриндаван. принял саньясу по пути в that time Вриндаван, Mahaprabhu came, also gave blessing to Chapal Gopal. в то время leprosy. он дал благословение Чапалу Гопалу, и его проказа прошла. Then, so in this way Mahaprabhu did Sweetland Navadvip И Dham таким and give образом blessing to Махапрабху him. он устраивал прекрасный And every day we сладостный did Nam Навадвип Sankirtan. Dham. И он раздавал там In благословение. Navadvip Dham. И каждый день он проводил Санкиртан на Навадвип Dhаме. But some envious people, they also complained Но некоторые Шриваса завистливые Тхакур? люди, они также жаловались на Шриваса to Тхакура, the Muslim king, Kaji. мусульманскому царю Кади. Then Muslim king, one day Kaji, he came, Кази. once Nam Sankirtan going on. И однажды этот царь пришел, когда Then проходил Kaji, Нама he also Санкиртан. broke the Mridanga. И этот Кази, он сломал Мридангу. And when Mahaprabhu heard this, then Mahaprabhu И когда became very Махапрабху angry. услышал это, он очень сильно разгневался. Then Mahaprabhu told all his followers, И тогда We have to Махапрабху go сказал attack своим Kaji's последователям: house. мы должны атаковать дом Кази. then thousand И devotees тогда тысячи taking преданных, Mridanga, они взяли Karta, Мриданги, big Каратавы, procession doing Nam большая Sankirtan процессия Нама Санкиртана. and coming in the house of Kaji. Она зашла в дом
мусульманского царя Then Кази. Muslim Kazi came, he became very afraid. И тогда Кази очень испугался. Yeah? And Mahaprabhu followers, first they destroyed all his garden, flowers, everything. И последователи Махапрабху начали вытаптывать просто все And его Kazi afraid, he гирлянды, was sitting весь inside его his room, сад. closed the door. И Кази он закрылся в своей комнате и закрыл дверь. Then Mahaprabhu came. И Махапрабху, когда пришел к And нам, that time Mahaprabhu was like lion, Махапрабху Nishingadeva. был подобен Нрисимхадеву. And that when Kazi, when saw Mahaprabhu, then Kazi afraid and sent to Lord Chaitanya Mahaprabhu. И когда Кази увидел, он очень испугался, когда он его увидел. And Kazi told, last night one dream had come. И Кази сказал, прошлой ночью мне I saw Lord приснился сон. Nishingadev came Я видел Господа and Нрисимхадева, also который пришел. opened my heart with his, what is called, with his paws. И он просто раскрыл мою грудь своими когтями. Then I think you are same Nishingadev. Я подумал, что ты тоже Нрисимхадев. Then Kazi afraid and completely surrendered to lotus feet of И Lord таким Chaitanya. образом Кази он очень испугался и полностью предался стопам читанию. And Lord Chaitanya Mahaprabhu, don't disturb Читание those who Махапрабху chanting сказал, holy name. не беспокой тех, кто повторяет святые имена. Then Kazi Muslim king he told, Тогда Кази, мусульманский царь, I am taking сказал, vow, хорошо, я даю обет. in my dynasty no one В моей disturb династии your никто followers, one не who будет chants holy name. беспокоить твоих последователей, тех, кто будет повторять святые имена. Mahaprabhu told, yes, if you Махапрабху disturb сказал, да, если вы someone who беспокоите wants to chant holy кого-нибудь, names, кто повторяет святые имена, then you destroy all your dynasty. тогда я уничтожу всю твою династию. So now coming in this way, И таким then образом Kazi completely surrendered Кази to полностью lotus feet of предался Lord лотосу Chaitanya Mahaprabhu. стопам Господа читанию. And when you are going to Navadvip Dham И когда Parikrama, вы отправитесь на we are going Навадвипадхаму, one place, мы there is you have посещаем одно that место, Kazi's Samadhi place, where there is где находится buried. самадхи Кази, царя And Кази. also Mahaprabhu planted one tree. And И там также читатель Махапрабху он посадил одно дерево. so now coming in this way, Mahaprabhu delivered, and Mahaprabhu delivered Jagai, Madhai, И также Махапрабху он освободил Джагая и Мадхая. and many Leelas, Nam, Sankirtan, Advaita, Очень много Nityananda, лил проходил. Srivastava, only they doing Nam, Sankirtan. Всегда читание Махапрабху с Нитянандой, с Адвайтой, с Гададхарой, Шривасом Прабху, они устраивали нам Санкиртаны. In this way, Navadvip Dham, everybody was chanting И holy таким name. образом в Навадвипадхаме каждый повторяет святые имена. Because this is the flood of Nam Sankirtan, Nam Premavanna. Потому The что flood of Nam это Sankirtan. квартира Нама Санкиртана. In Navadvip Dham, everybody chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now Mahaprabhu is thinking, I have to take И так Махапрабху sannyas. он думает о том, что теперь начал думать о том, что мне нужно принять саньясу. And I will realize about the Radha Prem in my И тогда я sannyas and go to Jagannath осознаю Puri. приму Радхи в своей саньясе. So for this regard, Lord Chaitanya Mahaprabhu, he is thinking, I will take sannyas from Ishwar И по этой причине what is Махапрабху called? подумал, я Keshav приму Bharati. саньясу о Кешав Бхарати. So in this way, Lord Chaitanya Mahaprabhu, Таким he образом, лeft читание Махапрабху Navadvip оставил Dham, he went to Навадвипадхаму, Katwa, and he took sannyas from Keshav Bharati. отправился в Катву и принял саньясу у Кешава Бхарати. And after taking sannyas, Mahaprabhu think I go to Vrindavan. И после саньяси Махапрабху подумал, я отправился в Вриндаван после принятия саньяса. So we are on the way, and Nityananda also chasing behind him. И весь путь Нитянанда Прабху шел за ним. And because Nityananda he promised to all the residents of Navadvip, Но Нитянанда Прабху он обещал всем жителям then he Навадвипа. might again return back to Navadvip. И то есть из-за того, что Нитянанда Прабху шел за Махапрабху, он отправил его обратно, потому что Нитянанда Прабху обещал жителям Навадвипа, что он всегда будет находиться в том месте, и Махапрабху отправил его обратно. After taking sannyas, Mahaprabhu thinking, I am Radha, where is my Krishna? После принятия саньяси Махапрабху думал, я Радха, где же мой Кришна? Krishna, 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 hey. In this way, Mahaprabhu was going towards Таким Vrindavan. образом Махапрабху он шел во Вриндаван. But Nityananda Prabhu, Но very Нитянанда quickly, Прабху очень he came in быстро, one place он вернулся, он пришел в одно место,
where the cowherd boys, they are herding the cows. где пастухи и пастушки, они пасли коров. And Nityananda Prabhu trained to them. И Нитянанда Прабху научил их. Look, one Bengali sannyasi is coming. И один бенгальский саньяси пришел туда. When you ask you, which direction Vrindavan, Когда спросят, в каком направлении Вриндаван, then you will say opposite way. тогда вы покажите ему абсолютно противоположный путь. So in the same way, when Mahaprabhu came in one place, И the таким cowherd boys, образом, they are herding the когда cows. Махапрабху пришел в то место, где эти пастушки пасли коров, When Mahaprabhu saw the cows and cowherd boys, then Mahaprabhu so much absorbed in ecstatic mood. когда Махапрабху он увидел коров и пастушков, он очень глубоко погрузился в экстатическое настроение. Because Mahaprabhu is thinking, I am very close to Vrindavan. Потому что Махапрабху подумал, я очень близок к And Mahaprabhu Вриндавану. embraced the cows И тогда Махапрабху Embrace начал the обнимать cowherd коров, обнимать пастушков. and asked to them, И он начал спрашивать, oh my friends, о, мои друзья, how far Vrindavan? как далеко Вриндаван? And that time that cowherd boy told, И в то время вот эти пастухи, они hey сказали, Bengali sannyasi, слушай, бенгальский this саньяси, is the opposite way you are coming. ты идешь по направлению вообще в противоположном. Vrindavan, others way. Вриндаван, он в другой стороне. Then Mahaprabhu told, this is not Vrindavan. Тогда Махапрабху сказал, это не That Вриндаван. time that train cowherd boy told, no, this is not И Vrindavan. эти пастухи сказали, нет, нет, это не You go Вриндаван. others way. И он пошел в обратном направлении. Then Chaitanya Mahaprabhu again absorbed. И тогда Махапрабху опять погрузился Srimati Radhika thinking, where is my в Krishna? How настроение get Шримати Krishna in Радхики, Vrindavan? как она думает, где же мой Кришна? And Как chanting я могу Krishna, достичь Krishna, Krishna, Вриндавана? И Krishna. повторял, Кришна, Кришна, Кришна. Going. And here not Nityananda Prabhu, he came in the house of Advaita И Acharya. Нитянанда, он пришел в дом Адвайта Ачарья. And told, oh Mahaprabhu И is сказал coming. ему, о, Махапрабху, You ты have to bring приезжаешь. Mahaprabhu in your house. Тебе нужно привести Махапрабху в свой дом. So Advaita Acharya, he arranged one very nice, beautiful boat. И тогда Махапрабху, Адвайта Ачарья, он построил очень, And то есть устроил так, чтобы Mahaprabhu's построили очень красивую new лодку, clothes. хорошую лодку. Because other side of the Ganga, Advaita Acharya, he lived. И Адвайта Ачарья, он жил на другом берегу Ганги. Then Mahaprabhu, when he came chanting holy names, Krishna, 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 И coming когда Махапрабху, on the bank of the Ganges. он приблизился к берегу Ганги, повторяя святые имена But Кришны, Mahaprabhu Кришны, thinking, Кришны. this is not Ganga, this is Joguna. Но Махапрабху, он думал, что это не Ганга, это Then Ямуна. Mahaprabhu jumped in the water of the И Joguna. тогда Махапрабху, And Gange. он прыгнул в воды Ганги. And he saw there Advaita Acharya, Nityananda. И он увидел Адвайту Ачарью Нитянанду. Then Mahaprabhu asked, hey Nitai, why you have come in Vrindavan before me? Махапрабху сказал, эй, Нитай, как ты пришел во Вриндаван вперед меня? And also, Advaita, why did you come here also? И он также спросил, Адвайта, а ты зачем тоже сюда пришел? And Mahaprabhu told Nityananda Prabhu and Advaita Prabhu, you are Krishna, where you are, there is И Vrindavan. тогда Адвайта и Нитянанда они сказали, эй, Махапрабху, ты же Кришна, там, где ты, там Вриндаван. Then Mahaprabhu says, this is not Vrindavan, И this Махапрабху is the сказал, Ganges. это же не Вриндаван, это Ганга. Then, oh, here are the big coconut trees, and looking the other side of the Ganges, Advaita Acharya's house. Большие-большие кокосовые деревья, я смотрю на другом берегу Ганги, и там дом Адвайта Ачарьи. Then Nityananda Prabhu told, no, И тогда this Нитянанда side Прабху сказал, Jamuna, other side Ganga. с этой стороны Ямуна, а с другой стороны Ганга. And if you go Navadhi Dham, you can see two rivers are floating. One side Если Ganga вы поедете and в another Гангу, side вы увидите, Ямуна. как две реки сливаются. С одной стороны Ганга, с другой стороны Ямуна. So Advaita Acharya, then Mahaprabhu told, Nimai is very tricky, Nitai is very tricky. Махапрабху сказал, I want to go Нитай, Vrindavan. ты очень хитрый, я хотел отправиться в Вриндаван, But Nitai, he brought me in here. но Нитай привел меня сюда. Then Advaita Acharya very humble told Prabhu, Тогда Адвайта Please, Ачарья очень change your сказал, white cloth. Прабху, пожалуйста, сними свои красные одежды and you take new cloth. и одень новые. Then Mahaprabhu dressed new cloth and seated on the boat of Advaita Acharya. И тогда Махапрабху он переоделся и сел в лодку Адвайта Ачарьи. Then Mahaprabhu when Mahaprabhu seated on the boat and absorbed in mood of Srimati Radhika. И когда Махапрабху он сидел в этой лодке, он был погружен в настроение Шримати Радхики. Then Mahaprabhu came in the house of Advaita Acharya. И тогда Махапрабху он отправился в дом Адвайта Ачарьи. And then the Nityananda Prabhu informed all the residents of Navadvip, oh now Mahaprabhu in the house of Advaita И тогда Acharya. Нитянанда Прабху он рассказал всем жителям Навадвипы, что
Then Прабху находится в доме all the Адвайта residents of Navadvip, they И also тогда все coming жители Навадвипа, in они the также house of пришли в дом Advaita Адвайта Ачарья. Acharya. Even Sachi Mata, she is coming. Даже Шачи Мата пришла. But one person did not come. Но одна личность не пришла. Who? Кто? Vishnu Priya Devi. Вишну Прия. So saying Vishnu Priya, she was crying. Потому что Вишну Прия, And она Mahaprabhu gave his own shoes. And Прабху, wooden shoes. он оставил ей свои деревянные сандалии. And he sing. Bhaja Gauranga, Japa Gauranga, Laha Gaurangero Nam Re. Bhaja Gauranga, Japa Gauranga, Laha Gaurangero Nam Re. Are je jana Gaura bhaje, se hoy amar pran re. Bolo bhaja Gauranga, japa Gauranga, laha Gaurangero Nam re. Bhaja Gauranga, japa Gauranga, laha Gaurangero Nam re. Vishnu Priya Devi, she sang this song. Will you chant Вишну Прия Деви, Gaura она Nam? пела эту песню. О, пожалуйста, каждый повторяет. One who chants имя Gaura Гауры. Nam is my heart and soul. Тот, кто повторяет имя Гауры, тот является моим сердцем и душой. And Vishnu Priya Devi shedding tears Прия, and она worship плакала и поклонялась Mahaprabhu's shoes. сандалиям Махапрабху. Then later also and worship, Vishnu Priya Devi worship one Vigraha of Mahaprabhu. И также она поклонялась Виграхе, то есть божеству Махапрабху. So in this way, Таким образом, Mahaprabhu Махапрабху was staying остался in the house of в Advaita доме Acharya. Адвайта Ачарья. Then after a few days, И через Nityananda Prabhu, несколько Mahaprabhu, дней he proceeded to Махапрабху, Jagannath Puri. он отправился в Джаганнатхапури. Then maybe later we'll explain. Может быть, позже я расскажу. Bolo Sajanandani Gaur Hari Ki Bolo Gaura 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 Bolo Gaura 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 Gauranga Japa
Есть вопросы, 5 минут. Где вопрос? Who has question? У кого есть вопросы? Only side. Открой. Рера one question. У меня есть вопросы, давно интересуют меня. В нашей жизни, когда встречаются трудности, вот, порой это бывают как бы испытания для нас, а порой это знак, что не нужно этого делать. Вот как отличить одно от другого? Знак от испытания. Sometimes in our life we can get some obstacles. Sometimes this is like training us, but sometimes this is like a sign that we should doing this. How can we recognize? Is it sign or just exam? Sometimes what? Sometimes some obstacles coming in What our obstacles life. coming? Different obstacles. This is the nature of the material world. Такова природа материального мира. Because three folds of Maya, Потому что три folds of Maya. несовершенства майи Her появляются. duty is making obstacles. Тяжелые обязанности, они также причиняют неудобства. In this material, two kinds of things also. One is asura, one is called devas. В этом мире существует два вида вещей – асуры и полубоги. They are called auspicious and inauspicious. То есть благоприятные и неблагоприятные. Dau bhuta sargaluke osmin daiva asura evacha. Vishnu bhakta bhaved daiva asuris tat viparja. Srimad Bhagavad Gita, Krishna says. В Бхагавад-гите Кришна говорит. So that means daiva svabhav and asura svabhav. The nature of demigod and demigod, the nature of demons. This is our mind is Существует disturbed. две природы, которые беспокоят наш ум. Это природа полубогов и природа демонов. So you have to chant holy names, then slowly all your obstacles will disappear. И так нужно повторять святые имена, и постепенно все ваши препятствия в жизни, они исчезнут. This is the nature. What to do? Такова природа, что же делать? Just to survive. Просто выживаем. And you are the jail of a Maya. Мы в тюрьме майи. Chant holy names, Повторяйте святые имена, then all your problems will и solve. тогда все ваши проблемы будут решены. Вы сказали, что в мантре 16 значений, и вы разъяснили только самое простое, остальное. You told that Mahamandra has 16 meanings, but you explain only one. Arey, one life is one meaning learn. Хорошо, в одной жизни вы учите одно No need значение. to learn more. Не One нужно is учить one. больше. Now you just admit in the school. А сейчас вы тут просто поступили в школу. So one day you can learn everything. Вот. И за один день невозможно все выучить. One life, learn one meaning. Да, за одну жизнь вы учите одно значение. Learn means learn and practice. Учеба означает выучил и практикуешь. If I tell everything, you cannot understand. Если я расскажу все, вы не сможете One понять. life, just one meaning. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. If you want to know more, you can read the Mahamantra books, Gurudev. Если вы хотите знать There are many больше, meanings, вы можете Bhaktivinoda прочитать Thakur, книгу explanation. Махамантра Гурудева. Там очень много объяснений. Бхактивинода Тхакур, например. Raghunath Das Goswami. Рагунат Даса Госвами. But you cannot understand. First you learn one. This is enough. Ну, возможно, вы сможете понять, поэтому сначала одно хотя бы Learn, запомните. just learn A, B, C, D. Вот, то есть сейчас сначала нужно выучить А, Б, В, Г. A means etiquette. Have first to learn etiquette of Vaishnava. И также этикет вайшнава, то есть как вести себя. Understand? Тогда This поймете. is A. Alphabet A. A То есть means это etiquette of А, Vaishnava. как А, первая буква в алфавите. То есть А это значит этикет вайшнава. B. Then you learn another alphabet B. Б, тогда следующая буква. Understand? B means Б означает how to give to love and affection to everybody. как любить, ну, отдавать любовь и привязанность всем, каждому. This is very important. Это очень важно. C. A, B, C. Ну, у нас Г, а у них С, С, то есть на английском. C to how to learn cook for Thakurji. С это значит, как научиться готовить для божества. D. Д You have to discriminate good person, bad person. это научиться различать хороший человек, плохой человек. Those who criticize Guru and Vaishnava, keep distance. Те, кто критикует, And do pranam. держитесь подальше, те, кто критикует Very Гуру и Вайшнаву. Ну, отдавайте им поклоны, но издалека. Understand? Bhaktivinoda Prabhupada, he told that Прабхупада three monkeys. объяснял, что существует три One monkey обезьяны. closed the eyes, Одна обезьяна закрывает глаза, one monkey closed другая their закрывает ears, уши, one monkey closed their а mouth. третья закрывает рот. What is the teaching? И каково учение?
Don't look others' fault. Close the Не, eyes. не смотрите на недостатки других. Don't закрывайте listen глаза. one who criticizes Vaishnava. Не слушайте Close тех, кто the eyes. критикует вайшнавов, закрывайте уши. Or one monkey, close the mouth. Don't А speak другая, которая закрывает рот. the bad names of Vaishnava. Don't. Ничего плохого не говорите вайшнавам. This is the teaching. Ты кого учения? This is the process. How to Какого develop. процесс? Как развивать? Chant holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Если в жизни меня лично сопровождает одно и то же число постоянно везде, реально встречаются везде на каких-то таких вот моментах выбора или где-то вот еще, что ты знаешь это число? 23. If in my life some number like 23 always following for me. Wife? Number, only number. In my life I also met one number, 23. What is the number? Yeah. So what about? И что случится? What is mean? Are you nothing? This is your number. Chant holy name. Number is one Krishna name. Номер один это имя Кришны. राम नाम को अंक है सब साधन को सुन अंक गए हाथ कछु नहीं अंक रहे बड़े 10 गुण only one number that is Krishna नाम राम नाम Только одно число имеет значение, единица, да, это имя Кришны. Имя only Рама. chant Krishna Всегда Krishna Krishna. повторяйте Кришна, Кришна, Кришна. What is question? Какой вопрос? Вот бывает так, что личности, которые совсем к вайшнавизму, к Кришне не имеют отношения, но они вдохновляют служить гуру и Кришне. Это нормально? Is it normal that person who don't have any connection with Guru and Krishna, they became very inspired to serve Guru and Krishna? No connection. Yes, is it normal that person who has no connection with Krishna and Guru became very inspired to serve Guru and Krishna? If you have no connection, this is external service. This is actually not proper service. If you have no connection with Guru, if you service it, that is not proper process. То есть, если... If you have no connection to Guru, but servicing, that is not perfect service, external service. Если, допустим, у человека нет никакой связи с гуру, но он занимается служением, это служение не является совершенным, это только внешний процесс, внешние действия. Internal service, when you receive Diksha mantra, that is Внутренний процесс, это когда вы получаете дикши мантру посвящению Гурудеву. Неправильно вы их перевели. А вот Шри Чайтанья Махапрабху получил посвящение в Майявада Сампрадая, но там Гопи Бхава, те саньяси Гопи Бхава мантру не передают. Откуда он получил все-таки Гопи Бхава мантру, каким образом? Chaitanya Mahaprabhu he took sannyas in Mayavada Sampradaya, but this Sampradaya don't give in Gopala mantra. Gopi Bhava. They don't give in Gopi Bhava. Mahaprabhu took sannyas from Keshav Bharat. Махапрабху получил саньяс у Кешава Бхарата. And he took Diksha from Ishwar И Puripad. он получил дикшу у Ишвара Пурипада. Actually, that they are Madhavendra Puripad, Ishwar Puripad, they are not Mayavadi. На самом деле Мадхавендра Пурипад и Ишвара Пурипад, они не Майявади. They are Keshav Bharati, also the Mahaprabhu who took sannyas and who gave sannyas. На самом деле, кто получил саньясу и кто дал саньясу? Mahaprabhu, when who going to take sannyas, Когда Махапрабху Keshav отправился Bharati. принимать Actually, саньясу Mahaprabhu gave Кешава sannyas mantra Бхарати, to Keshav Bharati. на самом деле Махапрабху дал саньясу мантру Кешава Бхарати. Mahaprabhu told, oh, last night one dream has come, О, прошлой ночью мне this пришел sannyas сон. mantra. Вот это саньясу мантру мне So пришло. Mahaprabhu gave this sannyas mantra to Keshav И Bharati. таким образом Махапрабху дал эту саньясу And мантру same Кешава mantra Бхарати. again he gave to me. И ту же самую мантру он дал Чайтанье Махапрабху. So who is with sannyas Guru Mahaprabhu? Итак, кто же саньяса Гуру Махапрабху? But etiquette, everybody knows. No, Like, все знают этикет. Chaitanya Mahaprabhu takes sannyas from Keshav Bharati. И Actually, Mahaprabhu думаю, gave то, sannyas что, to
Kesava. Саньясу принял читание Махапрабху от Кешава Бхарати. На самом деле Махапрабху дал саньясу Кешава Бхарати. Advaita Acharya's son cried when he heard this. The Mahaprabhu took Sana Kesava Bharati. Адвайта Ачарья, он плакал, когда услышал то, что Махапрабху принял саньясу Кешава How Бхарати. possible? Ну как это Mahaprabhu is возможно? saying Bhagavan, how possible he Махапрабху took он сам sannyas Бхагаван. Как возможно, что он принял саньясу from Kesava Bharati? у Кешава Бхарати? Then Advaita Acharya told his son. И тогда Адвайта Ачарья, он сказал, Actually, своему Mahaprabhu сыну, gave на sannyas самом деле to Kesava Bharati. Махапрабху дал саньясу Кешава Бхарати. Listen. Understand this? Понимаете? What is your name? Как тебя зовут? Бинай Кришна. Vinay Krishna. Гурудев, Мадхава Махарадж говорил, как Мадхава Махарадж, что можно обуздать побуждение ума через медитацию на благоприятные знаки на стопах Кришны. Гурудев, пожалуйста, благословите на медитацию на стопы Кришны. Madam Maharaj told that we can control the urges of our mind to meditate from the lotus to the lotus feet of Krishna, the signs of the lotus feet of Krishna. Please give blessings to meditate on the signs. Yeah, you can chant holy names, everything will Да, come. можешь повторять эти имена. можешь повторять эти имена, и все придет. When you wake up early in the morning, Когда and you remember просыпаешься Krishna's утром, 19th sign on his lotus. смотри на 19 знаков на стопах Кришны. Jatpada pankaja palasa vilasa bhakta karamasam kraditam udgatayante santa tanvanna riktamatayu jatayo niruddha srota ganastam aranam bhajavasudevam. Srimad Bhagavatam, Sukadeva Goswami Padre Maharaj Parikshit. Шримад Бхагаватам, Шукадева Госвамипад, Парикшит Махарадж. Those are devotee of Lord. Just they remembering Krishna's lotus footprints and automatically all his words. The urges of senses controlled. Они говорят преданным, всего лишь вспоминайте знаки на лотосных стопах Кришны, и таким образом, естественно, ваши все побуждения This is the чувств process. придут под контроль. Таков процесс. When you every day wake up and remember. Когда вы каждый день просыпаетесь, вспоминайте эти And знаки. you also want to sing this song. Gopina mamani vedana suno ami visayi durjana sada kamarato kichu nahi mora guno Gopina mamani vedana suno. You know this song? Знаете эту песню? Songbook. Найдите его в Gopinath, песне. listen my prayers. How to Гопинат, control my послушай мои молитвы, как мне контролировать свои чувства. If you lust anger disturb your mind, Если ум вожделение, если вожделение chant гнев holy names беспокоит ваш loudly. ум, повторяйте святые имена громко. Hare Krishna, Hare